Меня зовут Медведь, потому что я очень люблю мед. Еще я питаюсь растительной пищей, иногда насекомыми, мелкими животными и рыбой. Хм, пчелки, сейчас я полакомлюсь медом. На всю зиму я впадаю в спячку, устроив себе удобную берлогу с мягким мхом и сухой травой. Я ли же бока? Ты не смотри, что на вид я такой неповоротливый. Я очень быстро бегаю. А ну-ка, кто быстрей до улья со сладким медом? Привет, я бурый медведь. Я живу в лесах Европы, Азии и Северной Америки. Я очень крупный и сильный, лохматый и чуть-чуть неуклюжий зверь. Какие ты знаешь русские сказки обо мне?